В эти выходные на гоночной трассе «Сибирь» также провели военно-историческую реконструкцию. Впервые она была посвящена 30-летию вывода советских войск из Афганистана. Как свистели пули и подрывались мины, смотрите в следующем сюжете. Черный смог в воздухе, треск пуль над головой, а под ногами мины. Все по-настоящему. Душманы прячутся в окопах. Наши солдаты на БТР, КАМАЗах пробираются в логово врага. Противник затаился и ждет. Пора открывать огонь. Вот первые раненые. Афганцы хотят утащить уязвимого советского солдата. Но напрасно, ведь вскоре сами окажутся в плену. Поддержать наших, понаблюдать за боевыми действиями пришли сотни брачан и не смогли сдержать эмоций. Кричали «Ура!», старались запечатлеть фрагмент истории на видео. Самыми впечатлительными оказались маленькие зрители. Классно вообще. Мне когда тут поехала машина, когда мина взорвалась, у меня аж живот не заболел. Мне нравится, как они захватывали, как звуки были. Воссоздать события участникам помогли подлинная амуниция и оружие. Всего в реконструкции было задействовано 50 человек и один осел по кличке Диковинка. Он также стал частью военного антуража, воссозданного клубом «Братская земля» совместно с ДСААФ города. Постарались восстановить и само действие, и ту форму, и оружие, которое использовалось в этой войне. Автоматы Калашникова, соответственно, да, которые использовались именно в афганской войне. АК. Дальше, вот если вы посмотрите, да, у нас используются разгрузки, есть именно афганская форма, да, так называемая афганка. Но атрибутика и одежда, по задумке организаторов, не главное. Развернувшиеся боевые действия должны были тронуть сердца горожан и заставить их задуматься, сколько страшного принесла людям эта война. Трудно передать словами, потому что у меня из моего окружения, из моих друзей, 2 человек погибли там, а 2 пришлось ранеными в грифе в кость. Ну, несколько человек пришли абсолютно здоровыми и живыми. Вот мои впечатления. Потери друзей моих, это мои реальные потери. В реконструкции военных действий поучаствовала также активная молодежь. Ребята из Братского металлургического колледжа. Восторг, я как-то не знаю, как это описать. Да. Победу почувствовал? Да, да. В армию еще больше захотелось. Моя роль была в том, что надо было выпрыгнуть из КАМАЗа и начать стрелять по врагам. И потом в конце надо было отвлечь внимание и упасть, умереть. Ну, все, что меня убили. Ну, а сейчас победа, когда вкус победы, он какой? Вкусный? Вкусный! Ура! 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 Участников реконструкции отметили городские власти. За отлично поставленный бой их поблагодарил лично мэр Братска Сергей Серебренников. Вы видели, как поддерживали вас братчане, как кричали «Ура!». Я уверен, что многие прослезились. Спасибо вам за то, что вы патриоты нашей Родины, патриоты нашей армии. И победили там, и будем побеждать дальше. Когда залпы орудий отгремели и условный противник был повержен, все участники реконструкции и несколько сотен зрителей почтили память погибших в афганской войне минутой молчания. Екатерина Волгина, Семен Чиркин. Программа «Факт».